Посуда, полотенца, салфетки декоративные обереги – все эти предметы быта сделаны из соломы. Галина Воловик – заслуженная мастерица народного творчества. Соломоплетением женщина занимается больше 20 лет. Рассказывает, сначала увлекалась аппликацией из соломы, позже начала самостоятельно учиться плести. Я ж не сажусь так вот, что-то от начала до конца. Сегодня немного, завтра немного. Сегодня одну работу и мы... Ну и все это работа в основном ночная. После, после работы, пока дома сделаешь, садишься где-то до 12, до пол первого. Это мое время. На выставке также представлены экспозиции инкрустированных соломой пысанок рождественских, пасхальных, спасовских и троицких. Мне эта работа сподобалась. Свою такую тонкую, дуже, скажем, ревноваженную работу она меня заспокоила. Тут треба дуже дуже технічно підходити, щоб ні однієї щербинки ни, нічого не було, не видно, тільки соломинка до соломинки. Висавка розказує об історії соломоплетення на Слобожанщини, говорять організатори. Чаще всього солому наші предки использували в хазяйстві, її прикривали криші домов, кормили животних, а також использовали для відпочинку і сна. Матеріалом для цього стародавнього ремесла наш край завжди був багатий. Доступність, легкість в обробці, золотистий колір, блиск цього матеріалу просто не могли не привернути увагу талановитих наших слобожан. На выставке присутствовали и юные мастера из Меева. Для них сегодня проводят мастер-класс по соломоплетению. Ребята говорят, хотят больше развиваться в этом направлении. Это красиво, это очень увлекательно, это творчески. Мне интересно, что про меня узнать и буду хотеть то Ну, следственно, надо оставить Соломоплетение больше распространено на Западной Украине, говорят народные мастерицы. Поэтому стараются популяризировать это искусство в Харьковской области. Юлия Жукова, Евгений Карпенко, медиагруппа «Объектив».